Путешествие по родному краю– это удивительная возможность расширить свои горизонты и открыть новые границы. Часто мы не замечаем, как много интересного и прекрасного окружает нас в повседневной жизни. Мини-путешествие выходного дня позволяет нам взглянуть на знакомые места с новой стороны, ощутить их красоту и уникальность. Мы начинаем ценить его историю и культуру, осознавая, что каждое место имеет свою уникальную атмосферу. Поэтому сегодня я хочу предложить вам маршрут выходного дня, поездку по Щучинскому району, что посмотреть, где побывать, где перекусить и, как сказал Рэй Брэдбери, посмотри на мир, он куда удивительнее снов. Итак, поехали! В планах у меня было побывать в 8 разных местах, которые очень хотелось посетить. Но сразу скажу, удалось не все, так как это слишком большая программа. Но я покажу самое интересное и стоящее к просмотру. Выехали мы из Гродно по трассе М6, и, как вы уже догадались по знакомому виду, а именно по самолету, мы сперва заехали в Щучин. Почему на въезде в Щучин установлен самолет? Дело в том, что Щучин по праву считается городом авиаторов. Еще несколько десятилетий назад здесь взлетали и садились военные истребители. Сейчас же, как память, у въезда в город стоит истребитель МиГ, а другой установлен на берегу местного озера. В Щучине я уже была в прошлом году и снимала здесь дворец Друцких-Любецких и рассказывала вам криминальный триллер, который случился здесь с последним владельцем. Если не видели, ссылку на видео я оставлю в конце, как рекомендованное к просмотру. Также по Щучинам есть очень интересный объект «Бункер 77». Если еще не были там на экскурсии, очень рекомендую. И видео у меня тоже есть на YouTube. Сам Щучин город небольшой, численностью населения по состоянию на 23 год больше 15 тысяч человек. Но очень уютный и красивый город. В центре озера много храмов, как католических, так и православных. В общем, город, что называется, с историей. А в центре стоит уже так узнаваемая на просторах интернета местная достопримечательность – Щучинский Биг Бен, башня с часами на площади Свободы. Башня была построена в начале 20 века, когда Щучин практически полностью сгорел во время пожара. И есть легенда, что люди были так поражены происшествием, что решили, когда восстановили здание, сделать своеобразный оберег в виде башни. Больше больших пожаров в Щучине не было. Почему-то только время, часы показывают разное, но может в этом есть какая-то хитрость или особенность, я пока не уловила. Небольшие постройки двухэтажных домов делают Щучин очень уютным и имеют свой неповторимый шарм, присущий только историческим зданиям. С кафе и ресторанами в городе тоже нет проблем. Хотите, можно перекусить в кафе или в баре, или, может быть, вас интересуют комплексные обеды, тогда добро пожаловать в кафе «Старый город». На ваш выбор есть все, и даже ресторан с одноименным названием «Щучин». А мы отправляемся к первой точке нашего мини-путешествия – усадьбе Ивановских. Все координаты вы легко найдете в интернете и, введя в навигатор или в Яндекс.Карты, доберетесь без труда. 16 километров от Щучина – экстравагантная усадьба Ивановских в деревне Голович-Поле. Она была построена в 1909 году. Усадьба видна издалека от дороги, так что мимо нее проехать очень сложно. К усадьбе ведет старая аллея, и необыкновенной красоты здание в стиле модерн открывается перед вами. Усадьба – одна из тех достопримечательностей Беларуси, о которых многие ничего не слышали, поскольку этот объект необыкновенной красоты нельзя отнести к туристическим, потому что полюбоваться усадьбой можно только снаружи, так как сейчас она принадлежит интернату для детей-инвалидов. Здесь есть пропускной пункт, и на территорию пройти нельзя, но увидеть это стоит однозначно, даже просто издалека. Препятствовать посмотреть здание снаружи никто не будет, смотрите на здоровье. Туристы сюда приезжают довольно-таки часто. Своим первым владельцам, Быковским, имение, которое стояло здесь, было подарено в 1510 году за высокие военные заслуги и принадлежало им почти 350 лет. В начале имение, которое было на месте этого, называли дворцом, позже начали называть Лебедкой по названию реки, которая берет здесь свое начало.
В 1852 году пан Быковский умер, и имение перешло в собственность Станислава Ивановского. Позже имение унаследовал сын Станислава Леонард. Леонард Ивановский дружил с Дмитрием Менделеевым, и когда великий химик ездил по миру со своей знаменитой таблицей, Ивановский сопровождал ученого, так как Менделеев не знал ни одного иностранного языка, и Леонард помогал ему переводить. В 1909 году Ивановские в своем имении построили особняк в стиле модерн, и после того, как населенный пункт вошел в состав БССР, имение вместе со всеми хозяйственными постройками было реквизировано. Позже, после проведения восстановительных работ, в нем разместился интернат для детей-инвалидов. История рода Ивановских по-настоящему захватывает, и в интернете часто встречается информация, что представители этой семьи оставили заметный след сразу в 3 культурах – литовской, польской и белорусской. Уже одно это делает это место достойным внимания и вызывает интерес к людям, которые здесь жили. Даже если попасть внутрь здания сложно, прогулка рядом с ним определенно стоит того. К тому же фотографии получаются впечатляющими. Отреставрированное красно-белое здание выглядит весьма внушительно, как и небольшой мост, ведущий к обходу. Окрестности деревни тоже заслуживают внимания, они аккуратные и ухоженные, впрочем, как и все в Беларуси. Найдите немного времени, чтобы увидеть все это своими глазами. А мы едем к нашему следующему пункту в мини-путешествии, к костелу Петра и Павла в Старых Василишках. Костел находится в 23 километрах от Щучина, и буквально 15 минут на автомобиле, и вы на месте. Костел поражает даже издалека. Что же мы увидим, когда окажемся рядом? Ну ничего себе, он огромный и настолько впечатляющий, что теряешь дар речи. Возможно, даже побольше нашего фарного костела в Гродно. Во всяком случае, такое впечатление он производит. Ты стоишь здесь такой маленький в сравнении с этим величием. Действующий костел святых Петра и Павла построен в 1897-1903 годах из красного кирпича по проекту польского архитектора Константина Войцеховского. Освящен он был в 1905 году. Расскажу вам только самые интересные факты об этом костеле. Собирали на него деньги всем миром, что называется, и большую часть на костел пожертвовал российский император Николай II. А остальную часть, значительный финансовый вклад, внесли евреи. Отсюда и звезды Давида, которые встречаются на фасаде, как благодарность и дань уважения. Но если заметите, то на фасаде, на серых каменных плитах, затерты все имена, а вот это уже очень интересная история. В интернете есть информация, что костел был возведен на добровольные средства прихожан, имена которых выбиты на известковых блоках цоколя. И в советское время по приказу местного руководства имена жертвователей были замазаны цементом. Но есть и другая, что называется альтернативная версия случившегося. Дело в том, что несмотря на то, что Николай II пожертвовал большую часть средств на строительство, табличка с его именем была размещена с обратной стороны костела, сзади, аккурат посерединке задней стены. Все-таки тут еще помнили события XIX века, и имена всех прочих уже жертвователей были на главном фасаде. Это очень возмутило власти в ту пору, когда здесь была Российская империя, и они замазали все имена прихожан, а не в советский период времени. Но вот есть 2 версии. Так что, увы, сведений в интернете точных я не нашла. Может быть, кто-то обладает какой-то интересной информацией? Пишите в комментариях, мы все с интересом почитаем. В костеле поражает все, и его размеры, и высота потолков, и витражи из венецианского стекла. Но, наверное, главная достопримечательность этого костела – это алтарь в виде пещеры. Очень необычный элемент. Никогда ничего подобного не видела. Искусственно созданная пещера будто высечена в скале. Через 2 узких прохода в нее можно попасть в уединенную каплицу грот. И, как гласит табличка, этот алтарь является пожертвованием Зигмунда и Марии Дембинских из Малых Василишек. Можно зайти внутрь пещеры алтаря, можно подняться на него на 2-й этаж, никто вам не чинит препятствий. Потому что если вы интересуетесь, это же здорово, это не праздное любопытство, это искренний интерес туриста или прихожанина храма. Разницы между вами не делают. Можно рассматривать алтари, роспись храма,
12 станций, изображающих страсти Христовы, которые выполнены в виде больших цветных монофигурных барельефов, выполненных с большим искусством. В общем, здесь поражает все с приставкой «слишком». Слишком красивый, слишком большой, слишком впечатляющий. Все в превосходной степени. Просто удивительно. И если вы здесь не были, то обязательно рекомендую посетить и увидеть эту красоту. А недалеко от костела, в тех же старых Василишках, есть еще одна достопримечательность – клуб-музей Чеслова Немана. Я собиралась заехать в него, но то, что я увидела, стало для меня прямо открытием. Я такого не ожидала. Сейчас все расскажу. У нас в Гродно, на улице Ленина, на здании бывшего Пушкинского училища, а сейчас гуманитарного колледжа, висит неприметная табличка, что здесь в 1954-55 годах учился Чеслов Неман, музыкант, который хорошо известен в Гродно. Экскурсию в музей проводил его директор, и то, что это будет настолько интересно, так с душой подана вся информация, я просто не ожидала. Мы провели там около 2 часов, и пролетели они как один миг. Все-таки люди в небольших городах и селениях как-то сохранили ту душевность и открытость миру, от которой мы в больших городах, увы, немного отвыкли. Очень интересно рассказывали и о детстве Чеслова Выджицкого, такой была его настоящая фамилия, потому что Неман – это сценический псевдоним. Рассказали, как и чем пожертвовали родители, переехав с сыном в Польшу. Были и воспоминания местных жителей, когда Чеслов, уже будучи известным певцом, после того, как он открывал знаменитую по многим причинам Олимпиаду в Мюнхене в 1972 году. Это, помните, именно та, где в баскетбольном турнире впервые в истории сборная США не сумела выиграть золотые медали, и пас нашего земляка Ивана Эдешко за 3 секунды до конца игры решил итог встречи. Та Олимпиада, где Ольга Корбут впервые показала свой знаменитый впоследствии запрещенный элемент петля Корбут. Вот там он выступал, открывал эту Олимпиаду. Это был, конечно, показатель и всплеск популярности.
У нас в спорте также были в мини-турнире по футболу медали с его фотографиями. Наверное, единственные медали с фотографией, которые мне доводилось видеть. Музей открыли в 2010 году, и фанаты Чеслова Немана по всему миру стали присылать и привозить в музей экспонаты. Кто-то хранил старую вырезку из газеты, у кого-то были фотографии с Чесловым, открытки и телеграммы, которые он присылал из своих гастрольных поездок друзьям и родственникам. И в домике, где он когда-то вырос, все осталось так же. Обстановку воссоздали заново, потому что после отъезда Ваджицких в Польшу дом они продали, и здесь жили другие люди. Но в 2010 году дом отдали под музей и сделали вот такую замечательную экспозицию. В этом доме Чеслов прожил до 19 лет, но, как уже рассказали, он с детства знал, что будет знаменитым и известным. Например, уже в 13-летнем возрасте, когда в доме слушали пластинки, он говорил, что когда-нибудь вы будете слушать пластинки с моим голосом. Показывали видеоотрывки воспоминаний о Чеслове, в том числе Андрея Макаревича. В общем, очень душевно получилось. А после экскурсии нас еще и угостили маленькими канапками с салом и домашними огурцами. В общем, однозначно рекомендую, если будете здесь. Допустим, в 2023 году музей посетило около 10 тысяч человек, а это показатель, согласитесь. Клуб-музей Чеслова Немана в Старых Василишках работает с 10 до 19, выходной понедельник и вторник. Но о приезде лучше предупредить по номеру телефона, я его прикреплю, и работники музея готовы пойти навстречу и при необходимости провести экскурсию даже в выходной день. Следующая остановка на маршруте нашего путешествия выходного дня – храм-крепость в Мураванке. Обычно, когда я собираюсь в поездку, я немного читаю о том, куда еду, что буду снимать, но в этот раз мне снова повезло. Приехав в Мураванку, мы попали на экскурсию, которую проводил настоятель храма отец Олег. Ну и я тоже послушала. Все-таки в очередной раз убеждаюсь. Да, можно ездить и смотреть самому, но все-таки, когда тебе расскажут и покажут, когда обратят твое внимание на какие-то факты, которые бы ты сам не заметил, это дорогого стоит. Так что в очередной раз скажу, приезжайте в какой-то город, обязательно берите экскурсию или заказывайте гида, и удовольствие от посещения будет в 100 крат больше, потому как человеческий фактор никто не отменял. Храм-крепость в Мураванке построена 500 лет назад. Это сложно себе даже вообразить, насколько огромный и масштабный объект это был для своего времени. Церковь-крепость множество раз пытались взять штурмом во время войн с московитами и шведами, но святыня со стенами толщиной в 2 метра почти всегда выдерживала осады и укрывала местных жителей. Кстати, в Беларуси есть только 2 таких памятника оборонительного зодчества. Второй расположен в Сынковичах. Ну и как всегда, я не буду утомлять вам с историческими фактами, вы легко это сможете найти самостоятельно и почитать. Расскажу только самые интересные и неочевидные, то, что удалось услышать именно от отца Олега. Церковь Рождества Богородицы, известная также как Маломожейковская церковь, это церковь оборонительного типа, включенная в список объектов всемирного наследия ЮНЕСКо. Когда заходите в церковь, то первое, на что обращаете внимание, это кирпичи. Некоторые из них черного цвета. Это, как пояснили, кирпич привозной, сверхпрочный. И навершие входа замыкает вот такой ключ. Этот ключ иногда называют кукла. Один из таких ключей лежит внутри храма под стеклом, он похож на куколку в юбочке. Это кирпичи более прочные, они подвергались более длительному обжигу именно для того, чтобы держать свод в месте смыкания кладки. И внутри церкви есть стенд с находками, которые были найдены на территории и близко от храма. Также из интересного обратите внимание, что одна из икон имеет дыры или порезы, сразу непонятно. И вообще, как так получилось? А дело в том, что в Первую мировую один из солдат въехал в храм на лошади и расстрелял икону. И остались вот такие вот дырки от пуль. И оставив небольшое пожертвование, можно также подняться на одну из башен. И поднимаясь по ступенькам, понимаешь, почему храм-крепость оборонительного типа. Потому что везде по ходу лестницы есть бойницы, очевидно для арбалетов, потому что для лучников делали бойницы более узкими и высокими, чтобы лук входил полностью и не мешал стрелять. Такие есть в Лидском замке. На башне есть колокола, и один из них, средний, 1812 года, остальные моложе.
Из интересного еще факт. В 1928 году церковь была отобрана у православных польскими властями и переосвящена в костел, а в 1993 возвращена православным. Ну и, конечно, потолок в готическом стиле весьма необычен для церкви. На фасаде храма можно увидеть изображения так называемых скрижалей. Часто на синагогах изображаются вот именно такие барельефы в виде скрижалей. Это отсылка какая-то к иудаизму. Почему они здесь, на церкви в Мураванке, отец Олег точно пояснить не мог, но объяснил, что, возможно, религии христианства, иудаизм, они вообще перекликаются, и какая-то отсылка к этому здесь была. Но кто и когда их сделал, точно неизвестно. Так что, если знаете, пишите в комментариях, всем будет интересно почитать. Ну, а мы с вами продолжаем наше путешествие и едем дальше. Мы едем в Ищелна. Это небольшая деревня в Щучинском районе Гродненской области. Там находится Троицкий костел, построенный в 1758 году. Но меня интересует другой необычный объект, который находится рядом с ним. Это солнечные часы. Они были сделаны на заказ в Вильне мастером Малецким и установлены во второй половине XVIII века. Скромная каменная тумба высотой в метр, и внутри нее закреплен позеленевший от времени медный циферблат. Сейчас 3:30, а на часах 2:30, как в Польше. У нас с ними разница в 1 час, польское время получается. А почему? Ну, как вариант, часы ведь поставили в эпоху Речи Посполитой, они остаются верны своему времени, почему бы и нет. Когда-то циферблат венчала треугольная стрелка и верхний угол, который указывал на полярную звезду. Табличка медная и позеленела от времени. Очень необычно, даже тактильно потрогать, посмотреть, как это выглядит. Видите, хорошо сохранилась фамилия мастера Малецкий, все читаемо. Вот такая достопримечательность в этой небольшой деревушке. Однозначно стоит того, чтобы съездить и посмотреть. Сам костел я уже не заходила, он был закрыт, и можно было позвонить по телефону, который был указан. И католики обычно открывают, разрешают посмотреть. Но мне кажется, у вас уже был бы немножко передоз вот этой костелов, соборов, вот этой красоты. Хотелось показать что-то необычное. Поэтому следующий наш объект, куда я еду, это уже будет немножко что-то другое. Мы едем к дуге Струве. Думаю, многие из вас слышали такое название. Это очень необычный объект. Триангуляционный пункт дуги Струве возле деревни Лопаты, недалеко от автодороги Р-141 Желудок-Рожанка. Дуга Струве – это очень необычный технологический памятник, который располагается на территории 10 стран Европы. Эта дуга является цепочкой старинных пунктов и имеет длину 2820 километров и считается самым длинным памятником на свете. Он включен в список всемирного наследия ЮНЕСКО. На данный момент на территории Беларуси осталось всего 5 точек. В чем важность дуги Струве? Дело в том, что благодаря дуге были получены абсолютно точные данные о размере и форме нашей планеты. Только очень жаль, что около такого интересного и важного объекта, который, безусловно, привлекает туристов, нет никакого указателя. Напротив стоял огромный бетонный постамент с надписью «Счастливого пути», как специально установили, чтобы отвлечь внимание. Мы и отвлеклись, и проехали мимо. Хорошо, что ехали по координатам, развернулись и подъехали к дуге. Если будете ехать по дороге Р-141, обязательно заверните к дуге. Это очень интересный объект, а если еще будете с детьми, то можно показать, насколько огромна наша планета, рассказать целую историю. Это великолепно. А мы уже завернули на дорогу, чтобы ехать в Гродно, но по дороге решили завернуть в мосты. Здесь находится очень необычный подвесной мост. Я думаю, многие из вас об этом сооружении слышали. Мне тоже захотелось посмотреть и показать вам.
Подвесной мост – это, пожалуй, визитная карточка города. Построен он был в 1972 году и связал две части населенного пункта, заменив лодки и понтонный мост. Подвесной мост – самый длинный в Беларуси пешеходный мост. Его длина составляет 193 метра. В середине 90-х подвесной мост пережил реконструкцию. Тогда заменили деревянный настил, сделали новые перила, поменяли и укрепили тросы и гигантские сваи. Только в одну из опор моста было залито порядка 350 тонн бетона. Сваи уходят в землю на глубину до 10 метров. И теперь этот мост запросто выдерживает свыше 400 килограмм на квадратный метр. Так что шагайте смело. На середине он немного раскачивается, но это добавляет азарта и острых ощущений. Все абсолютно безопасно. На пешеходной дорожке моста есть также стеклянные вставки для любителей атмосферных фото и тех, кто не прочь пощекотать нервы. На сайте указана информация, что по вашему желанию можно включить подсветку моста. Безусловно, такая функция будет и, думаю, очень востребована. Всего 20 рублей и на 15 минут мост сияет огнями. Правда, я не воспользовалась, это красиво только вечером или ночью, а когда это такое яркое солнце, думаю, разницы мы не увидим. Ожидаемо и вполне заслуженно теперь этот мост – это мега популярное место у туристов. Прогуляться по подвесному пешеходному мосту в мостах спешат и местные жители, и многочисленные туристы, которые приезжают сюда из разных городов. С моста открывается великолепный вид. Ширина Немана в окрестностях достигает 250 метров, а пейзаж такой, что от восхищения просто захватывает дух. В общем, приезжайте сюда на досуге. 100% гарантия, не пожалеете. Вы обязательно увезете домой великолепные впечатления и замечательные фотографии. Путешествуйте на машине, на поезде, на самолете. Это расширяет кругозор и открывает новые, доселе неизведанные места и трогает струны вашей души. Копите не деньги, а воспоминания, потому что, как оказывается, у нас в Беларуси есть что посмотреть. Приведу здесь еще одну цитату, на этот раз изречение принадлежит Далай-ламе. Раз в год посещай место, где ты никогда не был. Вот такое видео у меня получилось. Надеюсь, вам было со мной интересно и видео окажется полезным. Кто-то непременно решит повторить такой маршрут. Мы выехали в 9 утра, а в 19:00 почти уже были дома. И это учитывая, что мне было надо везде снимать с разных точек. Так что уверена, вы справитесь гораздо быстрее. Иногда я сама пересматриваю свои видео про путешествия, потому как вижу все это только, увы, через объектив, а увидеть это вживую своими глазами – это то удовольствие, которое может позволить себе практически каждый. Ведь для того, чтобы путешествовать по родному краю, нам не нужны визы, не надо знать иностранный язык. Все вокруг родное и, как оказалось, очень интересное. Ну и по традиции, если видео понравилось, ставьте лайк. Это ваше маленькое спасибо мне. Подписывайтесь на мой канал, рекомендуйте друзьям и знакомым. А я, как всегда, всех обнимаю. Всем пока.